17 вересня 2016 року відбувся чемпіонат України з практичної стрільби з рушниці 2016. Організатори змагань сектор динамічної стрільби. Сергій Мендус, директор матчу. Дмитро Семенюк технічне забезпечення. Павло Портенко, дизайн в Спасибо большое организаторам, все было замечательно, быстро, четко, helpers работали, упражнения отлично, красные, все супер, спасибо. У змаганнях взяли участь 72 учасники в чотирьох класах зброї. Всього було побудовано 12 динамічних прав загальною кількістю 158 пострілів. На змаганнях працювали 20 суддів, 24 гелпери хелпери відновлювали мішену обстановку на рубежах. Медичний супровід змагань забезпечували кваліфіковані лікарі з Ukrainian Paramedic Group. Сегодняшний матч был просто великолепным. 12 упражнений за 6 часов. The best of the best. Матч мне сегодня очень понравился. Он такой контрастный, я бы сказал. Каждое упражнение совершенно не похоже на предыдущее. Судейство. Я был очень доволен. Стрелки. Проходили очень культурно, очень качественно. Вправи цікаві, начебто і прості, але в кожній вправі була якась така маленька складинка, складова дуже складна. Висловлюємо подяку партнерам проведення змагань. ССК Практика. Компанія Атагір, концерну «Сафарі Україна. Компанії Техо, інтернет-магазину Арсенал 911, компанії Фаренгейт, інтернет-магазину Хотрейндж. самое приятное, то, что все, что находится в этой прекрасной сумке, мы разыграем среди всех участников соревнований. Научно-продуктное объединение «Фаренгейт» является представителем в Украине таких мировых производителей тканей, как «Полартек» и утеплитель «Апримолок». Комплект экипировки состоит из четырех слоев, которые позволяют себе прекрасно чувствовать, где мы температуру от плюс 20 до минус 20. Компании Атагир, я попрошу их подойти, вы всех их знаете. Э, наша компания занимается изготовлением аксессуаров к оружию. Э, Кобры из Кайдекса э, подсумки из Кайдекса И разработали совместно с клубом практика держатели для патронов. Здесь полный комплект холдеров, три восьмерки, и одна четверка, это весь комплект на ремень. Итак, побеждает номер 17. Яременко Вадим. От наших постоянных партнеров, которые здорово поддержали наш спорт в этом году, мы провели с их поддержкой три этапа Кубка Украины. Вы все помните, это компания Safari Украина. Презентовали нам ружье Крал, которое вы видите на борде. Мы его разыграем сегодня среди победителей матча. Итак, определяем победителя. Шимченко! Мы просто жмем руку, передаем фамилию в магазин «Сафари», там вас любезно встретят. Поздравляем всем, всех с прохождением матча, с проведением чемпионата Украины. Спасибо партнерам за чудесные призы, подарки. Первое место! Неожиданно для всех! Загорный Игорь! Игорь награждает покупку медалью! Подарком от наших партнеров Паха ящик Патронов и комплект холдеров от компании Атагир! Вітаємо переможців. сектор динамичной стрельбы. Мы предлагаем наивысший уровень организации соревнований.